<звы> <звы> Дякуємо Спасибо вам огромное за поддержку, за солидарность. Мы все вместе будем. Живем вместе с нашей единой Украиной. Первые были чувства, эмоции, как, когда вы общались. Э, Плач. Своей... Да. Плач радости. Ну и вот и радость. И... переполнен эмоции. Спасибо. Переполненные. Спасибо большое. За вами молодежь, будущее нашей страны, общей страны. Если бы и... у вас была возможность обратиться лично к ней, что бы вы ей сказали? Я бы сказала ей, Джамиля, козым, рахмят бигзур, аллах саулак Берсен джерла, джерла, пой, Джамиля, во имя нашей Родины, во имя нашего будущего, от имени тех, кто не вышел из-за стенков, от имени тех, кто сегодня закрыт за право говорить и бороться за свободу. Пой, моя девочка, пой всегда. Дуже символічно, що перемога Джамали на Євробаченні, відбулася саме зараз, напередодні дня пам'яті жертв політичних репресій. І я вважаю, що такий патріотичний дух цієї співачки він ще раз підкреслив, що Україна єдина, що Україна завжди буде переможецею. Перемога була для нас такою очікуваною, але несподіваною. І я сподіваюся, що у неї будуть. Новые перемоги в нашей Украине. Скажите, просто что для вас лично значит победа Джамала на Евровидении? Признание Украины, признание того, что э, мы э, с Европой, того, что нас поддерживают, э, того, что э, у нас есть таланты. Ну, признание Украины и нашего народа. Что бы вы хотели сказать Джамале? Джамале? Я бы хотел передать большое огромное спасибо за тот взнос, который она сейчас сделала для Украины, для крымско татарского народа. Я хотел бы передать, что украинцы все поддерживают ее, поддерживают полностью Крым, поддерживаем э, крымско-татарский народ. И, конечно же, Крым – Украина, и мы его вернем, мы вернемся в Крым, мы поедем в Крым, мы все вместе будем под украинскими флагами в Крыму. Феєрічне видовище. Це були емоції такі, від яких хотілося стрибати вночі. То були емоції, які потім не давали спати, мабуть, години до п'ятої. І гордість за країну. Гордість за країну і гордість за наш народ, за Крим, за кримсько-татарський народ. Диваччик, Карліночка. Такі перші емоції були. Ну, э, эта радость была большая. Я очень обрадовалась с Джамала. Скажите, пожалуйста, ваше впечатление. Хорошо. Я, да? Моя дорогая Джамала, спасибо тебе большое, ты наша душа. Ты все сделала так, как бы сделал, наверное, каждый из нас, если бы мы там были. Спасибо тебе огромное. К сожалению, я не видела э, прямого эфира, но сегодня утром, когда я проснулась, первая новость, которую я увидела, это твоя фотография и украинский флаг. И я сразу тогда залезла в интернет, и я посмотрела, что ты сделал для нас. Спасибо тебе большое. Спасибо. Окей. Okay. Ну, как музыкант, я скажу большое, огромное спасибо тебе, Джамала. Это большой уровень. И ты представила Украину на таком уровне, то что все в таком восторге находятся. И ты показала душу, именно душу Украины, эмоции... Это чувствовалось. И спасибо тебе. Я горд за тебя очень и счастлив. Джамала, ты очень талантливая и вдохновленная певица. Мы благодарны тебе за твой вклад, вклад, который объединяет Украину. Спасибо. Переполнен эмоциями и хотелось бы сказать большое спасибо за это участие, за эту победу, за эту подготовку, за то, что с таким открытым сердцем, с таким вот порывом души мы победили. И эта победа она вдохновляет и ей придает сил верить, верить в Украину и, как ты сказала, верить в Бога. Это что вы почули, когда победила Джамала. И почему важлива победа Джамали для вас лично, для крымско татарского народа, для Украины? Ну, вначале я говорю ура, ура и ура! Победа, скорее всего, не только не только наша, а победа всего украинского народа, в том числе и крымских татар. Джамаля подняла, я еще раз говорю, флаг Украины, крымский татарский флаг выше, выше на небесах, потому что сегодня весь мир говорит о том, что Украина победила. Победила, наверное, и врага, который остался на третье место. И победила, скорее всего, на, выс на высшем уровне, и мы на теперь секундочку. гордимся, гордимся, что она наша. И она победила еще, потому что доказала, что крымские татары, они часть Украины, они украинцы и патриоты, патриоты нашей великой державы. Поэтому мы все рады, довольны и поддерживаем эту победу. А что бы вы Джамали лично передали, если бы она сейчас смотрела вас, слышала? Мы тебя любим. Сильно, сильно, сильно тебя любим. Воистину мы тебя любим. Ура! мало очень важна твоя победа. Мы за тебя очень болели, все за до 4 утра не, уснула, не сомкнула глаз. Сегодня, когда вокруг Украины много скандалов, офшорных и всяких разных, когда наши Ребята воюют, защищая честь Украины. Очень важна эта победа. И ты показала, что не только с оружием в руках, а можно защитить искусство, можно пением поднять очень высоко флаг Украины, сплотить снова в очередной раз все население Украины вокруг идеи, вокруг искусства, вокруг того, что можно воевать духовно, можно воевать искусством, можно доказать в очередной раз, доказала, что Украина это большое, великое государство, которое способно на большие подвиги. И поэтому мы сегодня с тобой и желаем тебе, когда будет тур по Украине, ты снова и снова объединишь всех людей. Вот это и есть вот та национальная идея, которую мы шукаем очень долго. А вот когда люди простые, своими сердцами, своим умением, своей любовью, своим патриотизмом, они, оказывается, могут сделать очень много.